неделю э, на плановом УЗИ нам сказали, что у нас что-то не так, какие-то шумы в сердце, и, и надо туда обследоваться. И сказали нам обратиться в детский кардиоцентр, центр, в котором есть Куркевич, известный врач, который может там, как бы, это, это диагностировать <звязаться> эту проблему. Вот. Ну, на этом УЗИ нам сказали, что действительно это про проблема у нас там есть проблема с сердцем и ощущение был шок, потому что у нас ну, мы были здоровый образ жизни с женой и, и э, на шестой неделе это, этот диагноз подтвердился. Э, после того когда родился ребенок э, его сразу же ну, я вместе с ним скоро э, и приехал в этот кардиоцентр, и ну, на следующий день его прооперировали. Ну, когда тебе кто-то помогает, ты хочешь помочь, как бы сам. И там я подошел к главному врачу и спросил: говорю, как я могу помочь вам, вашему центру? Он ну, сказал мне, что в данный момент сломался бронхоскоп. и это большая проблема для центра, потому что как бы он там, уникальный, маленький, э детский маленький, чтобы не повредить и не, не нарушить нужно именно это оборудование. Вообще началось все это с всего, что мы начали искать, каким же образом начать этот сбор. Да? То есть, что для этого нужно. Когда мы начали анализировать, что узнали, что есть такая биржа благотворительности, да, которая позволяет легко с помощью там, карточки, каких-то там других возможностей перечислить на расчетный счет, перечислить деньги и, пока, и легко отправить там, ссылку присоединиться к этому проекту, вот. так как я сам, как бы, ну, там, айтишник можно сказать, предприниматель, это один, ну, это самый такой способ, который мои друзья и я же могу сам это сделать, вот. И, ну, для того чтобы, для того чтобы его туда добавиться, нужно было, нужно быть фондом благотворительным. Мы посмотрели на те фонды, которые работают активно с детским кардиоцентром и обратились в фонд «Открытые сердца», который решил поддержать проект. По сути, 13 февраля этот проект запустился. За это уже ну, еще не прошло два месяца, уже мы собрали треть суммы. Много снято было интервью на телевидении, публикации в разных СМИ uh, uh, много уже там порядка 300 людей, которые поддержали проект, но еще осталось две трети, поэтому надо, надо, надо активизироваться. И 26 апреля будет благотворительный марафон, который, который поддерживает этот наш проект по всем месте детской жизни. И я приглашаю всех присоединиться к нему, всех своих друзей, знакомых, коллег, которые ну, Быстрее, который поможет быстрее собрать эти деньги. Хорошо. Я не занимался бегом, я занимался дзюдо в свое время и ходил в спортзал, но... Присоединившись к этому марафону, я начал тренироваться. То есть каждое воскресенье приходят тренировки. Я понял, что на последней тренировке же надо тренироваться больше, что это не так просто, 21 километр. И я пригласил своих друзей, которые помогают мне мы, ну, вместе тренировки более веселые, веселые и более ну, мотив, мотива, друг друга друг другу помогаем. И если людей будет больше в этом марафоне, то мы ну, можем собрать больше сумму, которая быстрее поможет реализовать этот проект. Проект будет 26 апреля. Всех приглашаю присоединиться к нему. Подробная информация о том, каким образом можно поддержать проект, вы видите на экране. также можете зайти на страницу, посвященную проекту help.carpio.org.ua. На нем есть полностью все отчеты по все видео обращения, вся информация и о которые приняли участие в этом проекте.